5 элементов. Ветер. Элемент ветра или воздуха по-тибетски называется лунг. Его символизирует форма прямоугольника и зеленый цвет. Уникальной вибрацией этого элемента является звук ям. Элемент ветра связан с северным направлением. В целом, ветер дает способность двигаться, изменяться и трансформироваться. Даже в массовой культуре словосочетание «ветер перемен» повсеместно встречается в песнях, стихах и даже политических высказываниях, когда необходимо сказать о временах изменений и преобразований. Исторически ветер играл важную роль, влияя на ход событий, давая или не давая военным кораблям возможность идти в атаку, позволяя или не позволяя мореплавателям добраться до места их назначения и так далее. Спокойная, безветренная или же суровая и буйная погода определяла успех или неудачу многих предприятий. С точки зрения окружающей среды, ветер часто рассматривается как выражение чего-то сверхъестественного или божественного. Во многих культурах легкий ветерок, дующий в конце церемонии, считается знаком ее успеха. В греческой мифологии есть 12 богов, связанных с ветрами 12 направлений. С точки зрения экологии, такое качество ветра, как движение, играет важную роль для распространения семян и пыльцы растений, а также оказывает значительное влияние на погоду и климат. Также оно имеет практическую значимость в качестве источника энергии для перевозок, энергетики или развлекательных мероприятий. И оно же может быть неописуемо разрушительным в виде торнадо и ураганов. Если обратиться к человеку, то элемент ветра связан с нашим дыханием и отвечает за движение внутри наших тел. В частности, он связан с легкими. Когда элемент ветра внутри нас уравновешен, мы хорошо приспосабливаемся к новым ситуациям. От беспокойства и тревоги мы движемся к поиску решения. Мы можем абстрагироваться от своих взглядов и увидеть точку зрения других людей. Развитый элемент ветра позволяет нам с легкостью двигаться от гнева к любви, от испуга к умиротворению, от подавленности к воодушевленности. Даже на фоне сложной ситуации мы сохраняем понимание, что какие-то вещи движутся в правильном направлении. Ветер также связан с коммуникациями и выражением себя посредством речи. Хорошо развитый ветер может даже дать способность общаться или получать информацию посредством телепатического контакта, делая то, что выходит за пределы ограничений физического мира. В традиции Юндрунг Бон считается, что на ум воздействует движение тонкого ветра, поэтому если элемент ветра в избытке, то одним из последствий этого является то, что ум не может сконцентрироваться. Он постоянно перескакивает с одного на другое. Мы становимся нетерпеливыми, испытываем чуть ли не постоянную потребность разговаривать или задавать вопросы. Но такому общению недостает глубины, так как мы начинаем думать о следующем вопросе еще до того, как получим ответ на уже озвученный. Из-за постоянного движения ума, которое также часто побуждает к движению и тела, мы не можем медитировать. В крайних проявлениях избыток ветра может вызывать сильные головные боли или даже безумие. Если ветра недостаточно, мы чувствуем себя подавленными, неспособными двигаться вперед в нашей внешней деятельности, прогрессировать внутренне, делать успехи в духовной практике. Мы находимся в тупике. Все становится каким-то застойным, затхлым. Нет ощущения свежести.
Ум неподвижен, но при этом сознанию недостает ясности и четкости. Чтобы вернуть элемент ветра в равновесие, в традиции Юндрунг Бон есть специальные йогические упражнения для уравновешивания и укрепления тонких элементов внутри нас, сочетающие концентрацию ума с дыханием и движениями тела. Узнать больше об этих практиках можно из книг Тензина Вангьяла Ринпоче «Исцеление формой, энергией и светом». Кроме того, весьма полезным может быть такое простое действие, как осознанный вдох и выдох. Представьте, что вы вдыхаете чистый, свежий ветер, а затем выдыхаете весь нечистый, застоявшийся ветер. Представьте, как этот ветер путешествует по всему вашему телу. Также можно представить, что в ту область вашей жизни, которой недостает движения и прогресса, мягко дует ветер перемен. Если ветер ощущается беспокойным, и все движется слишком хаотично, то в этом случае сосредоточьтесь больше на элементе Земли и представляйте, как ветер становится спокойным и устойчивым.